Шкода А7 кузов, 2014 год. Стоит стук. Не можем разобраться, в чем дело. При движении, так сказать, рычага переключения передач звук стихает. Вот сейчас подвину шток и будем слушать. Ну, если слышно на видео, то звук стих. Отпустил, звук появился. Кто как считает? Коробка, первичка, что там может быть? Или сцепление. Вот я опять выжал. Все затихло. Но сцепление не трогаем, не выжимаем, только дергаем. Движение, это кулиса или как она? Рычаг переключения чуть-чуть двигаем. Вот, отпустили. Звук меняется.